Всем привет, от Снудога. Ребята, решил посадить свой фикус. Стоял около месяца на окне, видите, уже корни пустил. Вон он корень. Короче, пошел нашел банку с-под краски. Я думаю, пока горшок не надо, да и денег нету, не донять от них хрена. Взял, сделал дырочки такие вот. Сейчас пойду землю на огороде возьму и буду садить. Дырки делал с помощью своей дрели. Вещь, конечно, офигеть. Ладно, поехали землю тарить. Он притащил камушков, то есть притащили, он с земли притащили тоже. Вы видали? С огорода. Ложечка, само дерево, горшочек. Сейчас будем засовывать. Так, мужик что должен сделать? Построить дом и посадить дерево. Значит, смотрите. Стремительскую комнату я пристроил. Теперь буду садить дерево. Он корни пустил. Видали? Сейчас мы немного вот этих камушков сюда кинем. Потом землей засыпем. Землю, кстати, Сеня мой кот удобрял. И будет расти. Погнали. Огородники, привет. Так, все, камни засыпал. Теперь берем лопату и начинаем ложить землю. Оп. Засыпаем это все землей. Так, землю засыпал. Дырку сделал. А вот оно. Дерево. Оп. Порядок. Все, дерево посадил. Стримерскую комнату пристроил. Красота. Пусть теперь растет елка. Подписываемся, ставим лайки. Привет от Вилл Смита. Или Снудога. На кого это похож? А я погнал подстригаться. Народ что-то. Дерево посадил, теперь надо выглядеть как человек. И не забывайте на стримы заходить. YouTube, Twitch, 20:00 по Москве, я в эфире. Если что, заходите, пообщаемся, поговорим о жизни.